Репка любовь. Последней октябрьской цикламенеющей мальвой пророс и цветешь в скудельном сосуде моего сердца, запустил свой корень на пару метров в глубину, разветвился по всем артериям, венам и капиллярам, оплел все мои нервные окончания, вышел за пределы моего физического тела и распространился на всю округлость моей ауры. Теперь она напоминает большое глазное яблоко, где я – зрачок. Кто же смотрит им? Чей глаз? Мой или твой? Где ты, моя детка, бабка, жучка, внучка, кошка и мышка? Кто поможет мне вытащить из сердца эту репку – любовь? Репка – любовь.